Всем хей-хей, с вами Ондай Про. И сегодня мы будем играть в Майнкрафт. И вы не поверите, я скачал новую версию 1.11. У нас было 1.10. И сейчас мы сможем скрафтить некоторые вещи, которые мы не могли скрафтить. Ждем. О, все. Вот мы вот тут уже. Это наша ферма. В прошлой серии мы закончили на этом моменте. Я тут сделал стенку и посадил семян. Так, смотрим, что мы сейчас можем сделать. Заходим. Так, мы можем сделать це і це. Ми поки що не будемо робити. Подожди секунду. Мы продолжаем. Может какие-то быть звуки лишние. Так. Мы опять продолжаем. Ну, пока что... О, як цю штуку робити я просто. Так, сейчас, подожди, еще одну секунду. Ребята, мы опять продолжаем. И смотрите, у нас есть костер, короче, всякие штуки. Так. Видите, у меня герстак появился. А, это, наверное, руки и держал. Так, кости. Сейчас давайте наробим дерево. Давайте тихо зроблю, бо там, наверное, мене не чути. Копаем. Нам еще надо топор. Все, у нас есть топор? Нема, ну ладно. Мы убили фантома. Мы прыгаем на печку, мы прыгаем на печку. Скажите, как? Сейчас мы заходим в печку. Берем наше железо, яке я опять забув взяти. Я беру і роблю топор. Так. Давайте робити. Ми можемо зробити лук і удочку. Так, у нас готово це. І осталось алмази на що? А, 3 алмаза осталось ще на зачарувальню. Сейчас, подожди секунду. Блин. Ладно, мы опять продолжаем. Короче, сюда якось заліз скелет і потоптав мою грядку. Вот. Капец. Садимо дату. Ну що, не дорожче? Ну дорожче чи не дорожче? Я просто не понимаю. Вот тут я успела заснуть, и вот тут він стрельнув. Вот тут. Ой, тут золото є. Так. Пум. Він до сих пор тут? Чи ні? А, ні, вже нема.
О, можна тут вийти, а ні, нельзя тут вийти. А, де виход? А, вон там. Так. Давайте, ребята. Идем что-то делать. На одном месте не надо стоять. Вот так ради прикола зроблю. Така дорожка у мене буде. Яка вже засихає. Прикольно. Дорожка, яка засихає. Ладно, ще і себе кручу якогось балбеса. Короче, давайте. Уже нормально грати. Я мал сделать топор. Так. Тепер що робимо? У нас нет палок. А, мы можем скрафтить палки. Теперь мы можем все. Давайте скрафтим удочку и лук. Теперь сейчас зробимо палки. И зробимо топор. Хотя бы якийсь. Алмаз я тут ставлю, конечно. А куда ще? Угу. Вот фантом ми вчора робили. Так. Погнали бістріше до дерева. Це було як треба отак робити. Да, отак. Нам треба все дерево таке. Все, тепер надо нормальне дерево. Все. Теперь надо быстро. Сюда. Так, теперь крафтим доски. Я думаю, що лучше зробити отак, наверное, буде быстрее. Чё? Залаги. А, все, уже це дерево кончилось. Так. Тепер. Нам треба один угольок. Ну, конечно же. Уже і зараз поплаваю. Я спеціально роблю сундук, да. Ой, де мій сундук? А, вот. Все, и сюда сложно все ложить, все там ложить.
Дивіться. Зараз ми робимо костерчик. А, одної палки не хватає. А тепер вже робимо костер. І куди ми його поставимо? Я вже не знаю, куди вліпити. Куди я поставлю? А, ну можна і сюди. Ну, чи що? А костер уже нельзя сама побазяк. Окей. На шифте вроде не бьет. Не бьет на шифте. Так. Все, у нас... На кровать попала. Моя кровать могла сгореть. Сейчас, подожди секунду. Дальше. Опять продолжаем. Давайте лучше вот так пробуем. Что у нас я тут блоки? Конечно же, я землей застрою. Угу. Так. Так. Ну, тепер все нормально. Мы 4, как всегда, не используем. И уже треба видео заканчивать. Если вы хотите побольше видео, кстати, сегодня новая рубрика выйдет. И если вы хотите побольше видео, жмите на лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем удачи. И всем пока-пока-пока.